этот, брат, Денис, как это, нахуй, следит, нахуй, за нами, брат. Ему, брат, больше делать нехуй. А? Нас? Вас блатит, он не нас, брат, он всегда спекает за нами, брат. Его время, капта, когда этот время, короче, мало, вас топыхает, он, брат. Ни хрена нас не блатит, там это прекрасно знаешь, когда остался мало этот, время, капта, он вас топыхает, спаун дадут. Нас он не топыхал никогда. И никогда спаун не дал. А? Нет,